находился во время того, как дали тревогу в нескольких десятках метрах отсюда. Но, тем не менее, продолжил свой путь в сторону моря. На этом месте в меня попала шрапнель, составляющая кассетного боеприпаса. Упал, как бы находился в положении лежа на животе. Попала в левое бедро, ну, и, но уже будучи лежа на животе, я посмотрел на небо и увидел детонацию. Осматривая место попадания, не, я на тот момент не увидел э, входного отверстия и кровотечения. Убедился, что я более-менее в порядке и отправился в сторону э, детонации, ну, в сторону замка, в сторону моря, в ту сторону где как бы был, где было ближе к эпицентру взрыва. И с целью осмотреть, нужна ли кому-то помощь, то есть есть ли раненые. Тут я увидел первого раненого человека, которому была необходима домедицинская помощь. Рядом была также его жена. У мужчины было попадание, трудно, конечно, сказать, локализацию попадания точно, потому что было все в крови но в районе задней поверхности бедра. Наверное, самый лучший вариант, который был, это было затянуть ему ремень, так как у меня отсутствовали э, турникеты, жгуты. Э, то есть я взял, просто снял ремень с пояса и наложил ему этот ремень. Протянул ремень под ногой, э, максимально высоко убедившись, что ничего не препятствует. Э, затягиванию ноги то есть какое-то содержимое в карманах я просто взял и максимально сильно затянул насколько позволяли силы и просто ждал пока будет более лучший вариант возможно кровотечение по-прежнему небольшое оставалось тем не менее оно было минимизировано насколько это было возможно через определенное время Прибежал мужчина, в руках у него был турникет. Я резким движением вытащил ремень, быстро наложил ему мужчина турникет, зафиксировали время. Я сказал, что смотрю, есть ли еще раненые. И пришел на это место, тут на этой лавочке сидела бабушка, у нее были посечены ноги ниже колена. Ей уже кто-то оказал до медицинскую помощь. Ей затянули марлевый бинт. Убедился, что все нормально. Бабушка была в стабильном состоянии. Я продолжил дальше свой путь с целью осмотра, нужна ли кому-то помощь. За день до обстрела кассетными боеприпасами... На базе ТМС Хаб Одесса был проведен тренинг эстетической медицины от организации «Пульс». Тут так получилось, что освежил некоторые старые знания с этой области, также приобрел новые. Когда выяснилось, что у меня все-таки попал осколок и есть входное отверстие, сюда в зал вызвали скорую помощь и в дальнейшем меня отвезли в больницу, где были сделаны снимки рентгена и МРТ. Там выяснилось, что там металлический шарик в бедре. И как бы была предоставлена медицинская помощь. Пока что я приостановил свою работу, я работаю тренером по самбо и дзюдо. Также в проекте TMS Hub я второй тренер. В целом ранение особо не мешает. Пока что еще хромаю немножко. Ну и в дальнейшем просто какой-то промежуток времени нужно будет воздерживаться от физической нагрузки в виде там, тренировок.